բերում ենք խոնարհումը այս գտության, այս քաղցության, սրբության նվիրական հիշատակին։ Որտեղ ով ողորմած եղավ, ողորմություն պետք է գտնի։ Ով ողորմությունը, գտությունը, մարդասիրությունը դիրի մեր ամբողջ կյանքում եւ հավիտենապես սա է Քրիստոսի ցանկությունը, սա է մեր Աստծո ցանկությունը։ Դուք ասած մեզ բոլորիս վրա ամեն։ Ամեն։
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши. Имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, и же иси на небесах. Да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный, дашь нам внесь, и оставь нам долги наши, кажи, мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое Царствие, силы и славу, Отца и Сына и Святого Духа, ныне присно и во веки веку. Аминь. Со духи праведны скончавшиеся, души раб Твой спаси упокой, сохраняй их во блажении жизни, я жил Тебе, человеколюбче. Покойся Твое, Господи, и где же все святые Твои покоеваются, сами души раб Твоих, яко единицы человеку, сами души раб Твоих упокой. Покойся Твоим, Господи, и где же все святые Твои упокоеваются, упокоя души раб Твоих, яко единицы человеку любит. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты си Бог, сошеды в аду, закованных разрешивы, сами души раб Твоих упокой, и ныне пресно и во веки веков, аминь. Едино чистая, непорочная Дева Бога, без семени родшая, молись, спасися душами. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молим Тебя, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молим Тебя, упокойни душу сохших рабов Божьих. В локарном Ленинграде от глада и ран скончавшимся, за веру Отечестве душу свою положившим и всем невинно убиенным.
И еже простите всем всякому прегрешению, вольному и же невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души, и где же праведные упокаяются. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божие, Царство Небесное, и оставление греховых у бессмертного Царя и Бога нашего просим. Подай им, Господи, Господу помолимся, Господи, помилуй. Боже, духов всякий плоти смерть поправы, дьяволу празднивый живот миру Твоему даровавы. Сам, Господи, упокой души усопших раб Твоих, где нами поминаемых православных христиан Христос. Вместе светлые, вместе злачные, вместе покойные. От нее бежат, бежи болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом, или помышлением. Яко благий человека любит Бог прости, яко нещ человек, и же жив будет, и не согрешит. Ты будь кроме греха, правда Твоя, правда вовеки, слово Твоя истина. Яко ты си воскресение живот, покой усопших раб Твоих, Христе Боже наше, Тебе славу воссылаем, с обезначальным Твоим Отцем и Пресвятым, и благим и животворящим Твоим Духом ныне присно и во веки веков. Аминь, самедим и беси бессмертный, сотворив и создав человека, земнию от земли создахомся, и в землю той же пойдем, яко же повелелося создав имя и реки ими, яко земля и сей в землю ты деши, а может все человец и пойдем, надгробное рыдание творящий песнь, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейшие херувимы, славнейшие, без сравнения Серафим, без исцеления Бога, Славородчий, сущий Богородица, Тебя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскреси из мертвых, Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, души от нас приставшихся, рабов Своих, в блокадном Ленинграде, в селениях святых вселит и с праведными причтет, и нас помилует, яко благи человека любит. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подашь, Господи, усопшим рабом Твоим в блокадном Ленинграде от глада и ран скончавшимся за веру и отечество душу свою положившим и всем невинно убиенным, и сотворим вечную память. Вечная память, вечная память, вечная память. Души их во благих водворятся, и память их род и род. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Вечная память усопшим рабом в блокадном Ленинграде от глад и ран скончавшимся за веру и отечество душу свою положившим и за невинно убиенных и сотворим вечную память. Всем вам терпение, спасение, спасибо. Спасибо.